Якщо ви знаєте, 7 листопада – Міжнародний день миші, а 9-го – День комп'ютерної миші, а 18-го – День кажанів. Тож саме час прикрашати мишами свої щоденники, робочі столи, сторінки у соцмережах, готуватися до цих свят. До першої події є ще тиждень, тож можна починати готуватися саме зараз. І це ми і почнемо робити. На студії Євген Буяновер, зоолог, який зараз розкаже нам все. Ви прийшли до нас не один. Здравствуйте. Здравствуйте, вітаю вас. Прийшли з друзями своїми, я так розумію. Це наші питомці. Це якісь звичайні мишки, незвичайні, вони такі маленькі? У нас в зоопарке разные живут, мышевидные такие грызуны. Это и крыски, и дегу. И в том числе вот такие удивительные, наверное, это фавориты. Самые любимые представители грызунов среди детей, среди наших посетителей – это японские карликовые мышки. Це через розмір, чи вони просто дуже активні? Из-за того, что они имеют очень миролюбивый, дружелюбный характер, они, как правило, никогда не пытаются укусить за пальчик, и могут спокойно посидеть на ладошке при желании. Ну и, конечно, они имеют очень такой опрятный, симпатичный внешний вид. Они, как Ви ж розумієте, що бажання, щоб вони посиділи на долонці, вже є? Можна? Можно, аккуратно, конечно. А можете дати? Попробуем сейчас аккуратно. Правда, у нас тут живе кошеня. Боже, вона така маленька, вона не біжить, я дуже хвилююся. Они очень любопытные, да. Розкажіть, будь ласка, про свою роботу. Зоолог – це хобі, професія. Это было хобби. У меня с детства всегда дома было множество самых разнообразных животных, в том числе и вот такие пушистые, мохнатые и экзотические животные. Но со временем это уже переросло в работу. И сейчас мы работаем на территории парка Глоба в трогательном зоопарке, где пытаемся вот деткам рассказать и показать о разнообразных животных. И объяснить, что животные – это не игрушки, да, что это живые существа, это очень интересно. Так, такий парадокс. З одного боку, тримайте тваринок, які всі можуть прийти, помацати, щось з ними побавитися, а при цьому треба донести, що треба бути обережними, треба бути уважними. Наверное, пока ребенок или человек не встретится близко к животным, он не познакомится с ним, не подружится вот тесно, он не осознает в полной мере, да, что это такое же живое существо. Ну, я її взяла, вона там 5 грамів важить. Которое имеет свои эмоции, свои чувства имеет. Давайте про мишей. Розкажіть, які вони у побуті, як вони себе ведуть? Ну, надо сказать, что мышки – это социальные животные. Что это значит? То есть они всегда стремятся жить семьей, колонией. И некомфортно себя чувствуют поодиночке. Но зато, если вы заведете одну мышку, и сможете уделять ей много времени, она очень сильно к вам привяжется и будет воспринимать вас как члена своей семьи. И станет очень ручной, да. Вони розуміють спрямоване спілкування до них. Я маю на увазі, звісно, що команди вони, мабуть, що не виконують. Очень простые какие-то, разве что. Там покрутиться, например, на одном месте за какое-то лакомство. Это вполне достижимо. Навіть таке може бути? Это можно. Если говорить о крысках, то они гораздо более сложные могут команды выполнять. Они гораздо более умные. А миші, їх можна віднести до розумних тварин? Ну, все же относительно. Относительно беспозвоночных животных они очень умные. Щось там копошаться. Можна дивитися просто нескінченно. Очень интересно наблюдать за их жизнью. Кажуть, можна дивитися там на вогонь, на воду і на мишок, які копошаться в своєму місці. Так? Заради яких емоцій можна тримати вдома таку тваринку? Я думаю, что для чего заводить дома мышку? Но если мы говорим о той ситуации, когда заводят животное для ребенка, я думаю, прежде всего нужно принимать во внимание факт, чтобы стать более человечным, чтобы приобрести какие-то чувства ответственности. Это идеальный вариант, потому что та забота, которую животные требуют, регулярную, ежедневную заботу, да, она воспитывает у ребенка вот именно эти самые чувства. И я думаю, что в процессе такого общения все-таки не только по относительно животным приобретается такое чувство эмпатии, да, но и какие-то человеческие хорошие качества приобретаются. Просто, простыми словами, человек добрее становится. А тримати вдома їх складно? Нет. Що необхідно для цього? Это не сложно, но важно понимать, что мышка, если ее день не покормить, она может просто погибнуть. У них настолько активный метаболизм, то есть обмен веществ, что остаться без корма для них опасно. А требуется им немного места, немного корма, чистые условия, то есть регулярная замена
Щодо, подстилки. до речі, того, що ви сказали, що небагато місця потрібно, але ж вони у своєму повсякденному житті, я маю на увазі у природі, вони дуже багато, мабуть, пересуваються, і Да, їм конечно. треба Ну, активність. чем есть больше возможность создать им условия, тем лучше. Но все-таки животное это миниатюрное, и в домашних условиях несложно обеспечить необходимой площадью. Это могут быть многоуровневые клеточки, это могут быть домики разнообразные, лазы, лесенки, колеса беговые. Сейчас масса таких приспособлений продается в зоомагазинах свободно, Чим в свободном годувати? доступе. Ну, естественно, как и большинство грызунов, это основа питания, это зерновые культуры, да, это можно приобретать в зоомагазинах готовые зерносмеси. Немного овощей, не стоит много капусты, например, давать. Почему? Потому что от нее вздувается животик, очень тонкий кишечник, и если скушать много капусты, мышка может даже погибнуть с непривычки. То есть больше это морковь, это могут быть яблоки, например, немножко свеклы. Скільки Сухой вони хліб. живуть? Вот этот такой факт, который надо понять и принять. Живут они немного, в среднем где-то года 3. Бывает исключительный случай, там и 4-5 лет. Но обычно вот бывает 1,5-2-3 года, вот так, в среднем. А скажіть, як у нас у місті з ветеринарами для мишей, чи є такі фахівці? У нас немного, но есть специалисты, к которым можно обратиться. Адже я собі уявляю, як там собака з котом. Есть специалисты, которые могут не только вот мы имеем такую возможность и рептилии лечить у ветеринара, и таких животных, как грызуны, показывать. Ви кажете, що краще, коли вони живуть сім'ями, коли вона мишка не одна, але ж я так собі уявляю, що вони в такому випадку дуже гарно розмножуються. І чи можна це попередити, що робити з тим потомством? Если нет желания, да, продолжать род мышиный, тогда целесообразно завести просто однополую семью. Ну, например, тоже несколько можно. самочек. Самцы хуже уживаются в одном тесном пространстве, а самочки живут очень даже неплохо. Ну, а якщо все ж таки вийшло так, що є дітки, просто роздавати, обяви, так? Я думаю, да. Ну, особенно если касательно вот таких необычных мышек, я думаю, не составит труда найти им владельца, потому что они довольно редкие и востребованные. Так цікаво. А якщо обирати за характером власника, кому порадите заводити дома мишку? Яким людям краще буде з такою тваринкою? Ну, мне кажется, все-таки это должен быть такой ответственный, зрелый выбор, да? Несмотря на то, что это животное маленькое, несложное, но, тем не менее, это живое существо, которое требует внимания. То есть этот человек должен быть рассудительный, спокойный, наблюдательный, потому что требуется определенное внимание. Если животное такое, как мышка, даже заболело, нужно увидеть это, заметить. То есть требуется определенная такая наблюдательность. Человек должен располагать свободным временем, да, для того, чтобы он мог это время уделить своему питомцу. Можна з ними мандрувати, вони такі маленькі. Они плохо переносят, например, резкие перепады температуры, то есть Все ж таки сильную краще жару, знати. сильный холод, да, А ви сквозняки. знаєте, я колись чула, ну, може, це стосується більше хам'яків, у мультфільмах дуже розповсюджена така картинка, коли миша, хам'як у такому шарі прозорому на полі грається, а на підлозі. Але я чула, що це взагалі не можна Говорят, робити. что это не очень гуманная такая забава. Що вони не бачать тієї стінки, біжуть і не розуміють, куди їм треба бігти. Да, лучше беговое колесико, и даже для таких животных, как мышки и крыски, желательно не с прутиками, да, а сплошное. Що вони Например, пластиковое или металлическое, но сплошное, чтобы хвостик не попал в щелочку и не пострадал. Ваш зоопарк, він існує вже багато років. Мабуть, що за ці роки сталися якісь комедні випадки. Да, наверняка, так даже сейчас сложно Може, щось сходу згадаєте что-то нам? вспомнить. Ну, конечно, бывало, что мы обнаруживали, что животное выбралось из вольера, да, и гуляет І свободно це був по величезний зоопарку. удав, так? И так тоже было. А вони ж знаходяться там постійно поруч один з одним. Не буває такого, що ви помічаєте, що вони спілкуються з іншими тваринами? Ну, якимось своїм чином. Ну, в определенной мере, например, у нас свинка вьетнамская живет рядом с козочкой, да, и они довольно часто общаются друг с другом.
А ми шукали, нам треба було така свинка в ефірі, а ви десь ховалися від нас. Совсем рядом с вами. А мишей скільки у вас, я маю на увазі, за породами? Багато? Есть разнообразные, да. Есть крыски, например, крыска сфинкс. Это вот как кошки сфинксы без шерстки, да. Такая порода выведена и у крыс. Есть шиншиллы, дегу, очень интересные зверьки, кстати, не очень такие еще популярные, но заслуживают внимания, очень умные тоже. В чем-то они очень похожи по своему образу жизни на шиншилл. Шиншиллы есть, песчанки монгольские, тоже очень хорошие такие декоративные грызуны. Я не уявляю, щоб ви про якусь тварину сказали, вона не дуже хороша. Ну, есть животные, которые хорошие, но за ними не так интересно наблюдать. Ну, в традиционном понимании для обывателя это, например, рептилии, да, ну вот змеи, Сидить там лягушки, да, они скорее больше негативных чувств привносят, да, Власне, я не дуже розумію, навіщо їх заводити, наприклад, вдома. Вони нічого не роблять. Ну, вот так думают большинство. На самом деле это тоже очень интересные животные, просто нужно их понять, нужно почувствовать их красоту. А таке в мене питання виникло. Ось у вас є мишка, ви з такою любов'ю про них говорите. І тими ж мишами годуєте рептилії. Не тымы. То есть у нас для того, чтобы кормить, это регулярно мы привозим специальных мышек, к которым мы не привязаны, которые выращены ну, специально для того, чтобы быть кормом. А этих мышек, конечно, мы не можем. Ну, звісно, що не можете. А чи буває у вас таке, що приходять діти, спілкуються з цими тваринками, а потім вони обирають у своєму житті шлях саме зоолога? Да, у нас уже много лет работает на базе нашего зоопарка кружок юных друзей природы. И вот первые дети, которые к нам еще приходили в самом начале, сейчас уже учатся на биофаке. Здорово. Это здорово. Ви постійно, як то кажуть, у тренді слідкуєте, які тварини з'являються, що можна придбати в Україні? Нет, честно говоря, мы Як вони з'являються у вашому зоопарку? Мы не стремимся, честно говоря, приобретать животных. У нас наши ресурсы пока ограничены. И наоборот, к нам животные попадают без нашей воли очень часто. То есть люди к нам просто их приносят и просят забрать. Не кажіть такого в прямому ефірі, вас завалять просто тваринами. Просто некуда уже принимать, просто честно. Приносять яких звичайних, чи беруть незвичайних тварин і не справляються? Самых разнообразных, очень часто экзотических животных. Люди, приобретая, поддаваясь эмоциям, там, или получают в качестве подарка животное, и понимают, что животное это очень сложно для содержания в домашних условиях. И, естественно, Як ви ставитеся до таких подарунків? Ну, если есть возможность принять и обеспечить нормальными условиями, то мы принимаем. Но не всегда получается. Не всех животных мы можем принять. Ні, я маю на увазі подарунки таким у звичайному житті, якщо люди Я дарують... считаю, что это плохой, совершенно плохой вариант. То есть это должен быть серьезный, ответственный выбор, потому что это приобретение на несколько лет, и это большая ответственность. Пусть даже это такое, скажем, сложное животное, как мышка, да, а что говорить о более таких крупных животных, да, более сложных животных содержания. Хижаків заводять. Как, да, и хищные птицы бывают. Вот нам очень часто сейчас стали вот почему-то нести сов, например. У нас просто нет возможности их уже поселить. Мы бы рады выпустить их, что есть, но нет такой тоже возможности. Зрозуміла вас. Щодо мишей, як вважаєте, чому миша стала таким частим героєм фольклору, казок, мультфільмів? Ну, наша человеческая жизнь связана с мышками, да, так или иначе, потому что они всегда сопровождали и сопровождают человеческое жилье, там, где есть человек, где есть дом человеческий, где есть тепло, зерно, там всегда есть мышки. Наверное, поэтому... Але ж начебто всі тварини створені вищими якимись силами для чогось. А про мишку думаєш, вона все гризе, зерно вона псує. Є її користь. С экологической точки зрения мышь очень важное животное в экологической цепи, потому что она служит кормовым объектом для огромного количества других животных. Они очень плодовиты, и тем самым они кормят собою хищных птиц, рептилий, даже таких мелких млекопитающих животных. Зрозуміло. Якось будете святкувати День миші? Ну, я думаю, что угостим чем-то вкусным. Они, например, очень любят, у нас есть такие лакомства, колосок чумизы. Такой колосочек с маленькими зернышками, которые очень сладкие и вкусные. Они очень любят их. Я думаю, угостим. Дякуємо вам. Давайте скористаємося можливістю, запросимо наших глядачів до вашого зоопарку. Конечно, мы всегда будем рады. Кожного дня посетителям. працюєте? Мы работаем, да, соблюдая необходимые сейчас ограничения.
Тож, якщо вам цікаво подивитися на цих малеч чи на Приходіть, інших тварин, ви получите знаєте, де удовольствие от общения. можна це зробити. Я так розумію, що можна і не тільки подивитися, а й побавитися трошки. Ну, в разумном пределе. Это не игрушки, да? То есть Тепер надо ви знаєте, понимать. як провести дозвілля своє та своєю дитинкою. Запрошую вас до зоопарку, у парку нашому Глоба. Я дуже вам дякую і Спасибо вашим підопічним дуже дякую, що завітали до нас. Ми будемо продовжувати обговорювати цю тему.